Расскажу вам секрет, почему я переехала с маленького города в большой мегаполис. Наступил однажды момент, когда я стала встречаться с одними и теми же мужчинами и по третьему кругу. Па! Что, дочка? Ну никак не могу выйти замуж, наверное, меня никто не возьмет. Да не расстраивайся, доченька. Возьмешь у мамы ее волшебное зелье, будешь женихам подливать, да и выйдешь замуж. А у мамы есть такое зелье? А ты как думала, сколько я с ней лет живу уже? Эх, опытный врач, для того, чтобы взять у вас денежки, наврет вам быстро и безболезненно. Любимый. Да, дорогая. Мы 13 лет вместе. Да. А почему ты перестал говорить, что ты меня любишь? Ну, я ж тебе на свадьбе сказал это. Ну. Ну так, если что-то поменяется, я тебе предупрежу заранее.